Сегодня произошло это событие, что мы все собрались, является показателем более или менее какой-то народной солидарности. Мы здесь собрались, чтобы выразить свой протест против милицейского беспредела, который за дня в день проходит в нашем городе. Все мы прекрасно знаем о том, что в райотделах проходят пытки, о том, что в райотделах проходят изнасилования, о том, что в райотделах людей убивают. И мы видим не один случай, видим и знаем, когда наших друзей, ваших детей выносят из с мертвыми, милицию не наказывают, потому что что милиция это преступный орган, который срослась с государством. Милицию невозможно реформировать. Милиция только можно ее распустить и заменить народ отрядами самообороны никогда милиция нас не защитит никогда она не придет нам на помощь потому что она полностью срослась с капиталистической системой гнобления нашего государства и выход только один выход это выступить против этого беспредела и не надо тешить себя иллюзиями что милицию можно реформировать что бывает милиция с человеческим лицом что бывают добрые милиционеры у нас в стране нет такого не было не надо тешить себя иллюзиями. Я призываю всех вас э, осознать это и нести это, э, рассказывать об этом, рассказывать об этих случаях. Не молчать. Не молчать на милицейский беспредел. Не бояться их давления. Не бояться того, что в делах нас будут за наше право на свободу слова репрессировать. Сегодня они отобрали у нас право на свободные собрания. Завтра нас начнут выгонять с института и увольнять с работ. За то, что разрушить это государство революционным методом и заменить его на советы трудящихся. Свобода, революция, социализм.